Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала. Всем большое спасибо, что ждете нашу встречу со Степаном Демуровым. На связи Степан Геннадьевич, здравствуйте. Здравствуйте. Степан Геннадьевич, начать наш разговор, у нас много на самом деле тем, событий, очень все интересно закручивается в какой-то очень такой, не знаю, вихрь, да, вихрь геополитический. С геополитики хочу начать, но не могу с признания, собственно, что вы были правы, что вот эта война на Ближнем Востоке только начинается, закручивается. Израиль с открытым забралом идет на Ливан, потому что уж очень донимают FPV-дроны, и поэтому объявляется об операции, в общем, там за вот эти желтые линии, которые там прочерчены, будут отодвигать дронщиков, которые бьют Меркавы. Параллельно с этим постреливает Иран и США друг по дружке, но США говорят, что да, вот мы там Бандарабас атаковали, но это не нарушение перемирия, все хорошо. И рынки реагируют неимоверно. И все снова летит в пропасть, потом чуть-чуть восстанавливается, все ждут, а ни о каком договоре речи не идет. И Трамп тянет время. И вообще, а кто тянет время? Трамп или Иран, или, как выглядит эта ситуация? Почему настолько глубоко засела эта заноза? Уже и, кажется, никто из западных, прозападных специалистов не рад тому, что происходит. Тянет время Иран, поскольку время работает на Иран по одной простой причине, что запасы нефти, которые можно было купировать на выпавшие поставки, а это где-то по разным оценкам от 10 до 11 миллионов баррелей в день, они подходят к концу. Потому что вот те цифры, которые называли в прошлый раз по Китаю, в Китае там ситуация чуть более приемлемая, но я по ошибке говорил, что, вот возьмем там, что они официально объявляют, 8 миллиардов баррелей, правда, это было полтора месяца назад, умножим на 0,75. Нужно умножать не на 0,75, оказывается, а где-то на 0,3. Потому что значительная часть этих запасов – это нефть, находящаяся в трубопроводах. То есть, она обеспечивает непрерывность технологического процесса. Соответственно, вот мы сейчас подходим к периоду, когда дефицит нефти будет превращаться в отсутствие нефти. Поэтому время, конечно, работает на Иран. Иран из себя всячески изображает страну, которая выглядит миротворцем, а не за мир, на совершенно, в общем-то, разумных условиях, с которыми, как оказывается, основные арабские страны согласны. Напомню, что вот последнее предложение и соглашение, которое было готово на 95%, и должно было быть подписано вот-вот, в очередной, в 11-й раз уже, на выходных прошедших. Основные положения со стороны Ирана – это контроль над Ормузским проливом, репарации в $300 миллиардов. Что они такого еще интересного там требуют? О ядерной теме вообще ни слова. Гарантии безопасности, прекращение войны на всех фронтах, включая Ливан и тому подобное. Разумеется, это просто неприемлемо для США и Израиля. Для США, для Трампа, может быть, это и было бы приемлемо, если бы не Израиль. Поэтому, как мы видим, во-первых, никакого перемирия, условия, которые были изначально согласованы, там 10 пунктов, которые подтвердил президент Пакистана, они изначально не выполнялись. Война в Ливане, например, продолжается. Сейчас вот начались стычки уже с Ираном напрямую США. Поэтому выгодно это, конечно, Ирану. Потому что чем дольше, тем больше проблем так называемого мирового сообщества. И все показывают пальцем на этого рыжего дедушку. Разумеется, Натаньяху. В Ливане, что в Ливане? Хизбалла, который уничтожили в очередной раз Тикток-Махту, простите за мой грубый язык, порвал очко на британский флаг. Ничего сделать они не могут в принципе. Поэтому они вернулись к своей излюбленной доктрине Дахия, а именно уничтожение
геноцид мирного населения. Просто ковровые бомбардировки, уничтожение всего и вся. Поэтому все будет, я думаю, продолжаться. Потому что, еще раз, позиции сторон, они, в принципе, нигде не согласуются. И, соответственно, прекращение конфликта возможно только либо капитуляцией, либо уничтожением одной из сторон. Поэтому, я думаю, Израиль просто будет уничтожен вместе с Дубайском. И все. Насчет Израиля, ну, оттуда звучат, там они Кнессет поменяли, но ну, звучат такие тяжелые вещи. Вот они атакуют Хизбалла, да, давайте сносить по 10 домов Да, жилых, да, да, говорит Смотрич. да. Бен-Гвир говорит, что давайте вообще их закупорим. Ну, вот то, что мы с вами в контексте Украины, Да, мы еще да, это будем да. обсуждать сегодня. Ну, там свет, вода, все на свете, просто безжизненное пространство сделаем. А что будет делать этот Бен-Гвир, когда он останется без электроэнергии и воды? Пупсик, он по пустыне-то долго не пройдет. Даже в Газу прилетело. Дышка жарко. Степан Геннадьевич, даже в Газу прилетело. Попали в дом, там погибшие, раненые. Слушайте, кажется, мы на пороге вообще какой-то абсолютно другой истории. А, Да, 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 да. они не могут откашлять ту Газу, ну, имеется в виду активные боевые действия, израильтяне. А сейчас начинается ну, новая волна, и она будет страшнее, чем предыдущая. Да, потому что у них поменялась доктрина. Если раньше доктрина Израиля была, вернее, рекламный ролик, который они продавали «Никогда снова», да, ну, нанесли им серьезную моральную травму и душевную, то сейчас тоже «Никогда снова», только уже в несколько ином контексте, а именно надо уничтожать всех. Детей, женщин, чтобы не родились дети, которые потом могли бы нанести какой-то вред или представлять угрозу для Израиля. Ну, да, другие времена начинаются, конец Израиля называется, конец проекта. Если посмотреть более широко на этот процесс, ну вот, не очевидно, но мысли возникают. Так Америке от этого будет и хорошо, не находите? Ну, как Америка, что такое Америка, да, ну вот явно прослеживается, как я об этом тоже говорил раньше, есть два таких паразита на теле западной цивилизации. Это ашкеназы и вот сефарды. Ну, не сефарды, а сейчас их уже по-другому надо называть, как меня поправили эти самые, э, ну, хорошо, сефарды черные. Вот эти два лобби. И если вы посмотрите на то, что происходит, они сейчас сцепились между собой, поскольку, опять повторюсь, у них совершенно разные видения государства Израиль. И если ашкеназы – это так называемые европейские евреи, которые к семитам вообще никакого отношения не имеют генетически, они видят Израиль как такое светское государство, сионистское, изначальный проект, то у сефардов видение такое: Израиль – это Иудея. То есть религиозное образование, которое ведет последний бой за искупление и за приход Мессии. Соответственно, под этим соусом религиозным подается выполнение проекта Clean Break американского, который был написан под Натаньяху. Но очевидно, что проект не то чтобы закрылся, а провалился. Потому что появился Иран, с которым ничего сделать нельзя от слова совсем. Более того, ведь США – это морская держава, да, они унаследовали это от Британии. И вот эта морская держава, морской гегемон так называемый, показал всему миру, что он не может контролировать и защищать торговые пути по морю. И более того, он теперь не контролирует один из основных, что ли, торговых путей, которые вообще есть. Потому что Красное море, ну, его хуситы контролируют. Тут даже саудиты клятвенно поклялись хуситам, что весь бензин, весь дизель, который вам нужен, мы вам поставим. Только, пожалуйста, не уничтожайте наш трубопровод. На 160 миллионов долларов наклялись. Так, при мелочи приятно. Соответственно, они это контролировать не могут. А это была, в общем-то, одна из основных, что ли,
точек в стратегии США, которую в 2015 году озвучил, я все время забываю фамилию, он заместитель главы Министерства войны по стратегии. Стратегия США по контролю и подавлению Китая она заключается и заключалась в контроле всех судоходных путей и, в частности, всех проливов. Ну, вот здесь у них получился такой серьезный облом. Более того, они вдруг обнаружили, что ближайшие, скажем так, 4-5 лет никакой военной конфронтации с Китаем быть не может. Контролировать они его тоже в ближайшее время не смогут, потому что у них практически исчерпан запас боеприпасов ПВО. Восстановить его смогут только по их же оценкам, по американским, к 29-30 году. Поэтому такая вот интересная ситуация там сложилась. И единственный, кто в этой ситуации выигрывает, это Китай. Потому что, во-первых, он смог отстоять свои сухопутные торговые пути, как некую страховку, частичную, скажем так, страховку от возможной блокады морских путей. Это вот свои коридоры. И Китай, скажем так, ворвался на Ближний Восток через Иран. И теперь раньше у арабов был ПАПИК, это США, а теперь у них новый спонсор и ПАПИК, это Китай. Да ладно. Да, а что, вон Пакистан в десна Саудовской Аравии, даже договорчик подписали с Катаром, а за Пакистаном стоит Китай. Ну, Если за то есть за США и получается, Израилем. Ну, там, смотри, там образовалось два блока, да. Это Дубайск, Израиль, Индия, США, слэш Бриты. И Китай, Пакистан, Саудовская Аравия, Катар и Иран, разумеется. Ну, и давайте посмотрим на силу и мощь этих блоков. С точки зрения экономики, военной мощи и тому подобное. Они просто несравнимы. Поэтому м, вопрос там решается ЕБОМ. А заодно решается вопрос о Средней Азии и Кавказом. Тоже Иран вместо нас его решает, вместо России. Решает российскую проблему на Кавказе и в Средней Азии. по поводу Кавказа. В Астане сегодня саммит. Путин прилетел с Токаевым, встречается, подписали строительство атомной электростанции в Казахстане. Очень велеречивые речи, вот это вот мы все заявления, да, вот это вот Токаев, дружба и все, и товарооборот, и все классно. Это все в рамках Евразес. Но ключевым вопросом это все-таки вопрос Пашиняна будет на этой встрече. Потому что он меняет вектор, к нему приезжал Рубио, то есть фактически то, что сделала Украина, сделала Армения, подписали редкоземы, да, то есть соглашение по редкоземам. Ну и там, понятное дело, заложили как-то эту кирпичик, эту... А до этого совсем недавно к нему стрёмный приезжал. Да, и там Да, заложили кирпичик, вот этот маршрут Трампа, это через Азербайджан в да, Турцию. да, да. Ситуация как раз-таки прямо связана с то, о чем мы говорим, о сухопутных коридорах и Иране, который, собственно, обеспечивает влияние, в том числе и на Кавказ, вместо России. Пашинян выйдет или не выйдет из Евразес? Что означает поцелуй, отравленный поцелуй Трампа, который написал пост у себя, сказал: Да. Пашинян, это же прям, это лидер мировой, это мой Ну друг. да, второй этот самый лидер-то Венгрии был Орбан, да, то есть Орбан. где-то действительно расплакался Орбан после такой поддержки Пашиняна. Не знаю, я бы на месте Пашиняна напрягся, потому что достаточно посмотреть, что случилось с Орбаном. Причем, повторюсь, до момента визита Венса и телефонного разговора с самим Трампом на митинге, его партия, оппозиционная партия, ну, они шли в рамках статистической погрешности друг от друга. А потом их пути резко разошлись. Поэтому на месте Пашиняна я бы напрягся. Ну, Пасич товарищ, он не любит напрягаться. У него такие же когнитивные способности, как и у Трампа. Ну, что сделать? Ой, Ары, конечно, да. История их ничему не учит. Ну, ничего, может, в этот раз научит. Чего ждать от этих Ну, как геополитических чего? Ну, танцев? это же стандартная старая доктрина Британской империи. Создают этот пояс нестабильности, пытаются залезть в Среднюю Азию.
Но в Среднюю Азию хорошо зашел Китай. И особенно после событий в заливе, конечно, местные царьки и князьки смотрят на Китай, который не так далеко, ну и на остальных, которые так очень жиденько обкакались с защитой своих, скажем так, сателлитов. И, наверное, вспоминают великое изречение, что быть врагом США опасно, быть другом смертельно. Ну, а Пашиняну, что, ну, все, пофиг. Вот он там и остался сейчас один. Поэтому залезают на Кавказ, залезают в Среднюю Азию. На Кавказ очень в свое время и Эмираты лезли, и Катар. Ну, сейчас, наверное, Эмиратов там уже им будет очень тяжело. А с Катаром, я думаю, можно будет договориться. Поэтому сдается мне, что в Средней Азии, на Кавказе в ближайшее время все будет тихо и спокойно. Ну, то, Усилиями Ирана и Китая. то есть войны не будет никого ни с кем. А кто с кем там будет воевать? Вот вы мне скажите, кто Афган куда-то полезет? Нет. Пашинян с кем он там воевать будет? Его азеры просто переедут и все на танке. Скажу, так и было. Как это сделали в Нагорном Карабахе. Ну, там турки, конечно, сделали, но тем не менее. Ну, то есть никто не выйдет из Евразес, и Я не Пашинян... знаю, выйдет или он выйдет и не выйдет, потому что, еще раз, Пашинян мне сильно напоминает Зеленского. Там логика, точнее, как скажем так, у него своя логика. У него логика своих хозяев. У него не логика народа, не логика своей страны, которая, в принципе, должна как-то его останавливать, каких-то резких движений вправо и влево. Посмотреть на Грузию. Ну, там в Грузии там этот рулит, как бензин его не швили. Но, тем не менее, он же пользуется поддержкой. Потому что они видят, что произошло с Украиной. Им это совсем не нужно. Соответственно, у них, ну что, у них нормально все, они лавируют. Многовекторная политика. Резких движений не делают. Но у Пашиняна, как у Зеленского, у него, к сожалению, логика своих хозяев, которые приводят к тому, что когда ты смотришь со стороны, ты думаешь, что весь народ просто ему отшибло инстинкт самосохранения. Тупо. Ни истории не помнят, ничего. Ну, как говорится, уже мы видим, но я думаю, это, знаете, это будет такая долгая такая мутатень и нашим, и вашим, тем более там столько, если так посмотреть, всяких юридических казусов и с этим непонятным Евразес, куда там входить, войти-то можно, выйти нельзя, типа и тому подобное. Там. Ну, нервы потрепать, там еще они чуть повеселятся. Но я думаю, потом Иран там популярно всем объяснит, молодой этала. Что? Куда? Как строиться? Куда идти? А почему так получается, что Иран делает чужую работу вместо России? Ну, как вам сказать, это не то, что он делает чужую работу. Это вообще-то это его северные соседи. И, скажем так, присутствие Израиля и США и той же Британии, что в Азербайджане, что в Армении, как-то его не особо радует. Не возбуждает, скажем так. А второе, ну что, ну, там молодой Тала, да. Когда он идет, перезвон его яиц услышан по всему миру. А в Кремле бабушки сидят, ну что они могут сделать? Выразить озабоченность с мягкой силой у нас очень тяжело, скажем так, от слова совсем. Поэтому как еще можно воздействовать на бывшие республики Советского Союза? Только примером. А примера нет. И мягкой силы нет. Поэтому что вы хотите? Идеологии даже нет государственной, под которую, знаете, можно было подвести какую-нибудь такую базу. Что вот смотрите, вот Китай, у него есть государственная идеология, которая говорит о том, ребят, давайте жить дружно, будем торговать, а не воевать. И как-то страны проникаются. Да? Китай, его никогда не интересуют внутренние политические разборки, никогда не интересует, какие политические режимы в стране. Он в страну заходит делать бабки, делать бизнес. И, между прочим, делая бизнес, Китай реально поднимает экономику стран, куда он пришел. Потому что нужна инфраструктура, чтобы делать деньги, чтобы делать бизнес. Ну, а дальше что идет?
местные царьки, князьки, они не всегда, скажем так, способны рассчитывать свои силы по обслуживанию долга. Ну и дальше Китай берет натурой. Нормальная модель, которая привлекательна для многих. Какую модель предлагает кремлевский, я, честно говоря, даже не понимаю. Когда они даже не могут разобраться с русскими, которые хотят приехать в Россию, вернуться. Это вы Поэтому, о каком-то конкретном примере? да нет, вообще, ну вот эта программа там «Русский дом» или что, нет, нет, не «Русский дом», еще какая-то здесь программа по возвращению русских в страну. Ну, как не сталкиваешься с примерами, ну, я не знаю, там какому-нибудь ценному иностранному специалисту, например, в разы легче получить российское гражданство, чем русскому человеку, который родился на территории СССР. Так что делают работу, потому что кремлевские ничего не могут сделать. Поэтому Иран вынужден с Китаем зачищать территорию вокруг себя. Степан Геннадьевич, сейчас какая-то странная история происходит вокруг ну, вот Украины, вокруг Европы, Украины, Трампа, России. Значит, Зеленский пишет письмо: дай ПВО. Дай. Да, говорит, сложно, но мы тут тоже такие к непальцам деланные, все сбиваем, все там шахеды, все эти герани, все, мы крутые. Но вот без тебя никуда, Дональд Федорович. На следующее утро выходит Кая Каллас и запускает, ну, такой очень и очень вонючий ветер. Ввиду того, что Россия же поставила как бы, ну, на счетчик дней там ультиматум Киев, да, что будут регулярно теперь лупить по Киеву. И поднимается абсолютно из какого-то непонятного, затхлого пропагандистского чулана, поднимается тема, а какое посольство уехало, какое не уехало. И Кая Каллас лично говорит, американцы из Киева уехали. И все переполошились. Выбегает там МИД украинский, говорит, да нет, не уехали. Выбегают все там, говорят, да вот мы посольство, мы здесь. Посла, правда, нет, она там, как бы сказала, аривидерчи. И все крутятся вокруг этих посольств. Кая Каллас добавляет, говорит, мы будем вести переговоры, мы должны, чтобы Украина сократила свою армию, и Россия обязалась по итогам этих переговоров и договоренностей сократить свою армию. Лавров это отказался комментировать, говорит, это бред, не буду комментировать, но движ есть. Зеленский пропихивает через Раду вот эти 90 миллиардов, хотя, по сути, ну, Рада там не нужна, но они ратифицировали меморандум. Депутатов нагнули и те ратифицировали. Что, типа, в любом случае, эти же депутаты вчера не проголосовали там вот эти законы под деньги, да, там ужесточение налоговой политики и так далее. Но меморандум ратифицировали. Короче, идет очень А о какая-то... чем меморандум? Я просто не отслеживаю все это. О чем меморандум? Меморандум о деньгах. 90 миллиардов кредит, 8,5 миллиардов на 3 года размазывается и выделяется на внутрянку Украины. И там нужно ужесточить там вот эти посылки из Китая. Ну понятно, программа Ну, МВФ, да, вот да, это да. вот вся история. Да. То есть они за нее не проголосовали, но за меморандум проголосовали, чтобы показать, чтобы, мол, дайте деньги. Идет какая-то очень дикая свистопляска вокруг, казалось бы, очень понятных военных, ну, скажем так, ультимативных позиций России, что типа будем бить по Киеву. И вот так это все как бы цирком оборачивается. Трампа хотят подставить европейцы и украинцы. А как Или... его подставить? Трамп, они же официально вышли из всех переговорных процессов, просто продают оружие. Все. Как его теперь подставишь? Ну, разрушенный Киев и письмо, Зеленский с письмом, это же четкая подстава Ну, Трампа. слушайте, может быть, я, честно говоря, вот этот вот информационный шум, не фильтрую я слово совсем. Может. Трамп вышел, ну все, пофиг, он сейчас, дедушка, сейчас занимается когнитивными тестами, сдает один за другим. IQ прокачивает. Я думаю, что как раз к концу года, наверное, до 70 дойдет. Поэтому пригодится после промежуточных выборов. Ему все. У дедушки все хорошо. Ему так кажется. Сейчас вот там Оман еще разнесет вдребезги в каменный век и вообще живет. Да не, ну слушайте, ну идет эта возня там. Единственное, что примечательно в этой возне, что если раньше
Урсулка и Каечка, они там были готовы, я не знаю, порвать глотку и горло любому, кто только заикнется о том, что нужно говорить с Россией. Теперь они уже эту тему... То есть, у них произошло, ну, если вот судить по той, как вы сказали, совершенно правильно, информационной возне и шуму, который пошел из ГРУП, нарративчик о том, что с русскими говорить нельзя, это кровавые звери, мы с ним будем воевать, готовьтесь, он начинает рассыпаться на глазах. А, соответственно, это было последнее, что как-то, на мой взгляд, еще обеспечивало какое-то подобие единства в рядах Евросоюза, которые пытались поддержать Брюсселе. Потому что до этого у них был эгрегор дискурсик, как я называю, борьба там с климатом, с изменением и с прочим. Зеленая повесточка, все это слетело, сами знаете куда. Ну, э, как говорил товарищ Ницше, нужна какая-то идея, против которой можно объединиться. Ну, вот стала кровавая русня. С ней даже говорить нельзя, потому что должна быть дисциплина в рядах борцов, непримиримых с кровавым кремлевским режимом. Ну, вот рассыпается дискурс. Что они следующее найдут, я не знаю. Может быть, там... Ну, сейчас стали какие-то файлы про инопланетян раскрывать. Может быть, будем теперь бороться против инопланетян с общей угрозой. Ресентимент такой Ницше. Ну, потому что, судя по всему, новая чумка не особо взлетает. Антирусский сентимент начинает рассыпаться. Что им еще придумать? Инопланетяне. А как это будет объединять всех? Это Ну, как все общее... человечество, вся Европа должна объединиться, потому что вот они летят нас всех поработить и разрушить этот прекрасный садик, который называется Евросоюз. Так это же как в каких-то фильмах. Слушай, Причем а Чумка тоже из этого фильма была, да? Взять и отказаться от российской энергии дешевой, искать, особенно немцам, мы снова пойдем на Москву. Все не из фильма. Так что ничему уже не удивляюсь. Но Каечка должна нечто такое придумать с Урсулочкой, чтобы даже меня удивить. Но они могут, они талантливые девочки, очень. вы считаете, что это прям действительно так нам готовят завтрашний день Слушайте, такую волну с вот, НЛО? вот лично я не буду удивлен, кроме шуток, потому что, ну, ребят, все, у них нарративов больше нет, тем больше нет, все. Как вот Евросоюз вместе держать? Раньше была вот тема, зеленая повестка, там борьба, то с похолоданием они боролись, то с потеплением, теперь снова, согласно заявлениям товарища Гора, будет похолодание вместо потепления. Всем объединиться, если не объединимся, мы все погибнем. Потом повесточка испарилась благодаря Трампу, в частности. Ну, повесточка вот грядущей войны с Россией. Надо затягивать пояса, отказываться от всяких ништяков, социального обеспечения, потому что в 29-м либо в 30-м году придут русские и всех раком поставят, если мы этого не сделаем. Теперь вдруг пошли разговоры о том, что надо с Россией переговариваться. Раньше это был табу. Ну, что еще остается? Ну, вот, ну, инопланетяне, ну, не опять же эту шарманку с климатом заводить. Новая чумка как-то не особо пока что распространяется, не очень вирулентная оказалась. Поэтому либо какую-то новую заразу запускать, либо вот инопланетян. Ну, то есть будут выдавать деньги какие-то, печатать, перераспределять, Ну как, отмывать. все объединятся, там скажут, вот нужно не 800 миллиардов распилить, из них только 150, или 160 на оборонку реально, а скажем 2 триллиона, потому что инопланетяне это вам не русские, тут все серьезнее. И все. И нам поможет, разумеется, в этом европейский искусственный интеллект, который нужно создать. Я не удивлюсь, понимаете, я вот такой бред несу, но если посмотреть, что они несли и несут, ну, мой бред, он хоть как-то, что ли, взаимосвязан с реальностью чуть-чуть. То есть я просто выстраиваю логическую цепочку. Если коронавирус закончился с началом войны Украины и России, то война Украины и России закончится, когда прилетят инопланетяне. Либо начнется новая эпидемия. Что-нибудь такое.
Вот, да. Вот я думаю, у них всего два выбора. Либо новую чумку запускать, либо голограммы чертить в небе. Слушайте, ну, конечно, выглядит это все и слышится, конечно, в порядке бреда, но как бы Нет, слушайте, шутки шутят. а вот когда, извините, у вас была чумка, да, там сколько у нас было эпидемиологический порог для ОРВИ? 5-7%. А одновременно болел 1%. И все вдруг так обосрались, и, извините за выражение, и испугались, и даже ВОЗ поменяла все определения пандемии. И когда выяснилось, что уровень смертности там меньше, чем у гриппа, как-то никого же не отпустило. Все же были в теме, все были заряжены на успех. Так и здесь. Главное, это самое, двуногих окучить и запустить в правильную сторону. Прививки, бустеры, да, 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 там вообще там, Pfizer, сертификаты, Шмайзер, тому подобное. сертификаты и все прочее. Да, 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 QR-коды. Понеслась. Степан Геннадьевич, серьезно Москва будет разбирать столицу Украины, Киев, по Я не косточкам? знаю, слушайте, потому что ну, вот первый удар, как нам объяснили, удар возмездия, скажем так, вот насколько я могу судить по своему кругу общения, ни на кого должное впечатление не произвел. Поэтому, ну, запустили очередной раз орешник, еще что-то там. Ну, электричество есть, вода есть в Киеве. Ну, о чем вы говорите? Какой удар возьмите? Где он? Ну и потом, конечно, Картополов заявил, что не-не. Рада, администрация президента – это не есть центры принятия решений, после которых все здравомыслящее население России, его остатки сделают, что ничего не будет. Ну, то есть ситуация меняется вот по неделям, да. Мы с вами обсуждали, что, вы говорите, будут разбирать, будут Нет, я говорю про Европу. уничтожать. Про Европу. Киев, не надо, что, хохлы решения не принимают. На слово совсем. Надо бить по Европе. А что? Если вы не хотите оставить страну без энергетики, не хотите разрушить транспортные коридоры с Западом в силу каких-либо причин, ну, ребят, значит, там надо бить по Европе, чтобы европейцев ровно сажать на пупку. Вот и все. А так это все. Бесполезная трата денег, на мой взгляд. Более того, ведь сейчас, насколько я понимаю, начинает усугубляться для России ситуация на фронте, потому что новое поколение украинских дронов начинает работать уже по средним тылам. И, насколько я понимаю, Министерство обороны Российской Федерации об этом ни словом, ни духом. Они там бюджет пилят, деньги, потоки распределяют. Поэтому посмотрим, что будет. Ну, то есть вы считаете, что это вот перерезание сухопутного коридора, логистическое дроновое перерезание, Ну, это оно прямо раньше не придется... было возможно, теперь оно возможно. И это же не только на этом участке фронта, это теперь будет происходить везде. Соответственно, будет усложняться логистика, все будет становиться все сложнее и сложнее. И так, скажем так, идет война дронов. Теперь вообще будет страшная война дронов. Единственное, что сейчас нам помогает, это зеленка продвигаться, потому что жуткая нехватка личного состава ВСУ, оно дает все знать, когда зеленка, там дрон бесполезен. Поэтому я думаю, что все это будет такая, знаете, вяло текущая ситуация, потому что ну, так не воюют. Я не военный, да, у меня несколько иное образование, просто, если так посмотреть, скажем, на мое творчество изучить за последние уже 5 лет почти. Ну, наверное, что-то получается понимать чуть больше, чем в Генштабе. И предсказывать чуть больше, чем в Генштабе. Поэтому это все будет надолго тянуться. Ситуация, Это вам не иранцы, это вам не иранцы. Наши бабушки это вам не иранцы. Иранцы воюют, а эти я не понимаю, чем занимаются. ситуация с Белоруссией, это для затягивания или зачем, условно, Ой, привезли Тихановскую? идеально было бы задействовать, конечно, Беларусь, да, но я думаю, здесь просто идут
именно с военной точки зрения, да и с политической тоже. Окончательно привязать к батьку, как его, замарать его кровью. Но он, судя по всему, сопротивляется, понимая, чем это грозит. Э, Ну, идеально просто вот ударить к западу от Киева и решить все вопросы. Я думаю, что этим, наверное, рано или поздно закончится, потому что, я думаю, поляки пойдут, венгры пойдут забирать свои куски, и как-то нужно будет встречаться где-то на Эльбе снова с ними. Но пока что, ну, если так разобраться, понимаете, нужна какая-то вот... К чему привык администрация Зеленского? Они привыкли, то, что это их новостная повестка, они их все помнят. Э, Зеленский вообще он великий человек, спаситель мира демократического, новый лидер демократического мира после того, как Трамп был низвержен с этого поста, по-моему, той же Каллас, либо этим, как его, Урсулочкой. Ну, обратите на нас внимание, вот на нас сейчас из Беларуси собираются нападать. Обратите на нас внимание, вот еще сейчас Киев землю равняют, обратите на нас земля внимание. Дайте нам денег, дайте нам оружие, дайте нам ПВО. Вполне возможно, что это из этой оперы, потому что, ну, пожалуйста, формируется сейчас, скажем так, НАТО внутри НАТО, да. Бриты, немцы, поляки и финны, да, и финны. Ударный кулак формируют. Там по 50 тысяч штыков, плюс еще несколько дивизий, скажем так, в состоянии скелета, то есть командный состав есть, новобранцев нет. То же самое бриты и 10 стран Прибалтики и Севера Европы тоже сформировали очень интересную команду. Скорее всего, будут попытки полной блокады России в Балтийском море. Ну, от чего все это делается? Делается от полной безнаказанности. Что, за ним вот так вот режут солями. Уф, кремлевские сидят и смотрят, выражают беспокойность. Поэтому я говорю, ну, толку бить по Киеву. Нужно либо бить по энергетике и уничтожать тоннели и все энергомосты Западной Европы, либо уже бить тогда по Прибалтам, либо по Джешу долбануть и посмотреть, что будет. А я вам скажу, ничего не будет. Ну, подождите, мы же слышим от прибалтов, что нужно блокировать Калининград и захватывать его, чтобы эта крепость Да, пала. слышим, да, слышим. Ну и что, понимаете, ну дальше, ну слышим дальше. Они еще призывают к полной блокаде Балтийского моря. Ну и что? И какие действия со стороны Кремля? Никаких. Выражаем озабоченность. Иран, вон, элементарно действует. Там какой-то пиндосский кораблик идет без разрешения. Фигак по нему. И все. Ходить перестают на какое-то время. Степан Геннадьевич, немного нелогично тогда. Вот мы только что обсуждали, что уже как бы сменилась риторика европейская, что уже с Россией надо говорить, но в то же время мы видим, что, ну, скажем так, ситуация обостряется. Почему нелогично? Очень даже логично. А что происходило с духом Анкориджа? Почему это вдруг пиндосы так резко возбудились сближением с Россией? Потому что все, Украине конец наступал. То есть нужно было купить время, развести кремлевских дурачков на ломаный грош, вести с ними переговоры, всячески давая понять, что вот еще немножко мы договоримся, но вы пока уж особо там не свирепствуйте в Украине. Ну и что? Выиграли время. Наклепали дронов, получается. Наклепали дронов, нашли слабые точки. Ну и начали работать по ним. Так и здесь. Вы знаете, это вполне возможно, что с одной стороны идет и будет продолжаться эскалация на поле боя, которую Россия не хочет контролировать от слова совсем. И в то же время будут всячески там, кормить, может быть, снятием санкций, еще чем-то, что вот после войны мы будем снова покупать у вас энергоносители, бла-бла-бла. Поэтому кремлевский снова подумает, тогда не надо идти на обострение, а то мы можем сорвать переговорный процесс. Тот же лохотрон, что и Анкоридж.
Так получается, что правы вот эти издания, которые говорят, что Зеленский дал распоряжение 2-3 года воевать, Меркель на утреннем шоу вышла, сказала, через Лет 10 лет 10, будет Украина суверенная, свободная. может быть, да, в составе Российской Федерации. Ну, посмотрим, да. Да, 2-3 года, я думаю, у них же официально дата начала войны с Россией, по-моему, 29-30 год, поэтому украинцы до этого времени должны продержаться, нанося максимальный ущерб. Так что, с одной стороны, мы воюем и эскалируем, а с другой стороны, кормим Кремль обещаниями и переговорами. Все как в Духанкоридже. Почему Лукашенко не хочет мараться кровью и говорить о каких-то страшных Ну, последствиях? потому что он умный, да. Такая, знаете, у него сермяжная умность, ум такой, уличный. Он понимает, что как только тебя заморают, уже, ну, а ласковый теленок должен сосать 2 маток, да, соответственно, вторая матка от тебя уйдет. Запад, имею в виду. Поэтому он старается вот от всего этого отбрыкиваться, как только может. Чтобы иметь всегда какой-то второй запасной вариант. Нормальный член поведения человека, который, ну, судя по всему, таки что-то еще пытается сделать для своей страны. И для себя лично. Потому что он прекрасно понимает, что там это союзное государство Кремль его просто сожрет. Поэтому нужно быть полезным Кремлю и в то же время сохранять нормальные отношения, пытаться, скажем так, сохранять нормальные отношения с Западом, делать видимость хотя бы, что вот всегда есть какой-то запасной вариант. А как только он вступает в войну, ну все, он автоматически записывается в стран непримиримых врагов, и любые пути, скажем так, на Запад ему будут отрезаны. Но За есть же... исключением единственного пути предательства России. Ну, на это, я думаю, он может и не пойти. Это слишком уж опасно будет. Все говорят о том, что, ну, в общем-то, Зеленский, да, сейчас раскручивает вот эту всю шарманку, привезли Тихановскую, показали, будем бить, в общем, вы там смотрите. Одни говорят, что это его самодеятельность, другие, что это какой-то план. Условно, действительно, взять и захватить Беларусь. Люди там определенные, наученные, выйдут, встретят с цветами. И, в общем, свергнуть Лукашенко. И Лукашенко поедет в Москву, будет жить там где-нибудь или в Ростове, или в Подмосковье, Да. или в Москва-Сити-центре, как Башар Асад. Ну, до этого договорилась украинская пропаганда. Это так хотелось бы, или есть действительно такие планы? И тогда вот то, о чем мы говорили выше, вообще приобретает новые формы и новый план. Нет, ну, планы-то планами есть, да. У нас был Киев за 3 дня, у нас был Бейрут за 3 дня, у нас был Тегеран за 2 дня. Планы у всех, как всегда, есть, знаете. Гладко было на бумаге, да забыли про овраги. А, честно говоря, суть по всему, батька от всех этих Тихановских избавился. Благодаря стараниям американцев. Там. Она, кстати, это с его и Панькот с собой привезла или одна приехала? Нет, не было, конечно, мужа, Это да. был мощный ход со стороны батьки. Вы хотите главного оппозиционера? Пожалуйста. Enjoy. Поэтому вся оппозиция, которая была, она, судя по всему, активная. Она уже, как и неприемлемая российская оппозиция, она уже давно на Западе. И, соответственно, советует западным спецслужбам, западным политикам, как и что делать. Ну, ярчайший пример того, чего стоят все советы оппозиции и разработанные ими гениальные планы, ну, Иран. Да? С кем они общались? С иранской оппозицией. А любая оппозиция, она всегда представляет режим, как тому, который готов рухнуть, нужно только еще дать нам денег, мы тут поработаем, разработаем, там, бла-бла-бла. Это при том, что в Иране была, и, наверное, еще остается тоже мощнейшая сетка Моссада. Даже вот с такими усилиями ничего не смогли сделать
хотя оппозиция клялась и божилась. То же самое и в Беларуси. Я думаю, планы есть, да, хотелось бы. Ну, посмотрим, что из этого выйдет. Ну, еще раз, с этого, я думаю, в основном информационный шум, чтобы заглушить зраду для внутреннего трека, что вот мы настолько сильны, ВСУ настолько сильны, что вот сейчас мы еще белорусов раз под орех вообще разобьем. Но в Украине-то дела не так уж и шибко радужны, понимаете? Ну, И все... правильно, надо какую-то эту самую продавать, перемогу. Ой, не зраду, я говорю, перемогу. Потужную перемогу надо же продавать, иначе там вопросы начнут у популяции возникать. Они и так возникают, но... Поэтому я все это, знаете, даже заголовок вижу, полистаю дальше. Просто шум информационный. Клики делать. Вы так популяция выразились, популяция про украинцев. Так ее Да, меняют. я про любую страну говорю, не только про украинцев. Нет, Популяция. ее меняют. Ну, в Украине депопуляция. Все признают, Нет, я имею в виду популяция – это ширная масса. все признают демографическую катастрофу и говорят вообще сейчас, что мигранты должны спасти Да, Украину. да, да, да. Вот Россия уже который десятилетие мигранты спасает. Спасли. Нет. Ну, кстати, вот ЦИПСе надо. ЦИПСе я идейку сейчас подкину. Вы это оформляете, товарищи из ЦИПСа, как выполнение интернационального долга. Ну, нам так депутаты наши из Думы говорят, что вот оказывается, засилие мигрантов, особенно, скажем так, с не совсем, что ли, мирным бэкграундом, это, оказывается, было выполнение интернационального долга русским народом, российским народом, правильно говорить. Потому что в Станах была в свое время очень такая взрывоопасная ситуация, поэтому наиболее активных и взрывоопасных элементов типа отправили в Россию, подальше от Станов. Кроме шуток, так нам говорил какой-то большой депутат Госдумы. Ну, вот Ципси прекрасная идея. Вы так и говорите, что в Индии непростая ситуация, в Пакистане непростая политическая ситуация, поэтому украинский народ исполняет свой интернациональный долг, принимая всех этих мигрантов. Одни говорят, что это масштабы мизерные. Вот с этого все и начинается. Другие говорят, что это прям действительно проблема, и нужно качать ее и поднимать. Не, ну всегда с чего-то начинается, да, окно Авертона называется методология. Правильно, вот приехали, товарищи. Вы тут побухтели, попыхтели, что-то побурчали. Ну, успокоились, а вот вам еще в 10 раз больше, пожалуйста, получите, распишитесь. А потом вы превратитесь в Британию. Ну, слушайте, это повесточка 2030 ООН, замещающая миграция называется. У них даже документик висит на сайте. Ничего нового, просто Ну, погодите, в Британии это все споткнулось, и, судя обо по что всему, споткнулось? как Что там споткнулось? шотландцев, Уэльс, они Сейчас, как-то так... сейчас посмотрим, что все это закончится. Побухтят, побухтят. Там, понимаете, сейчас они все мыши при коммунизме, понимаете? Они уже деградировали до такой степени, что максимум, что они могут, это бухтеть. Ну, там отдельные, скажем, ирландцы же больше всех раньше выступали. Потому что они были, ну, самой бедной провинцией империи, самой нищей. А за последние, ну, наверное, лет 10-15 они на экономическом буме очень сильно поднялись и перестали бухтеть. И даже, можно сказать, с радостью принимают мигрантов. Ну, по крайней мере, политики с радостью. Поэтому посмотрим. Я думаю, там уже население настолько, что ли, не способно сопротивляться ничему, что более сломлено. Ну, просто то, что произошло в Британии, это все полный пипец мигрантов. Чему вы не верите в волю народа? Потому что я наблюдаю народ. Воля народа. Воля народа без руководящей направляющей силы – это ничто, это пустой звук. Руководящую направляющую силу я нигде пока не вижу.
Получается, то есть народы заместят. Ну так, а смысл тогда в строительстве государства? Вообще Вот любого. От украинского до британского до еще какого-либо. вы задаете абсолютно правильный вопрос. Просто вы задаете вопрос, на мой взгляд, с точки зрения здравого смысла. Вот зачем все это? Если вы заинтересованы в благополучии, благосостоянии, улучшении благосостояния государства, значит, во-первых, вам нужны мигранты по своему, скажем так, интеллектуальному уровню и желательно по цвету кожи, ну, на том же уровне. Вы же завозите, извините меня, ну, и очень часто не совсем умственно полноценных, потому что годы инцеста в том же Пакистане, какие годы? Поколение инцеста в том же Пакистане, они дают все знать. Зачем вы это делаете? Ну, потому что вы уже давно транснациональные элиты, и единственное, что вас интересует, это тотальный контроль. Потому что, ну, завезли вы там 10-15%. Во-первых, своими законами, которые направлены теперь уже против коренного населения, имею в виду Британию, вы всячески подавляете местное население, его волю, что ли, и тягу к справедливости, еще к чему-то. Вы погружаете местное население в состояние тотального страха. Не то сказал, подумал, совершил мысли преступления, вот тебе 15 суток и штраф, дай бог, если повезет. Вторая часть марлезонского балета. Рано или поздно все эти национальные анклавы начинают бузить. Возможно, даже с подачи местных спецслужб, тому подобное. Зачем это делается? Ну, чтобы правительство вышло и сказало: ребята, вы хотите жить в безопасности? Ну, тогда нам нужно будет ввести определенные драконовские законы для вашей же безопасности. Поэтому будьте добры, распрощайтесь с последними своими правами и свободами, зато вы будете жить в безопасности. Когда отцы-основатели США, они четко написали, я с ним абсолютно согласен, что народ, который выбирает безопасность ради свободы, не достоин ни безопасности, ни свободы. Поэтому здесь, в общем-то, все достаточно понятно. Просто национальных элит на Западе, они уже давно уничтожены, их нет. Все элиты уже стали транснациональными, соответственно, у них совершенно другие задачи и совершенно другая логика действий, нежели была бы у национальных элит. Но тут же смотрите, какая еще интересная деталь. Если так смотреть и анализировать под разными углами, Степан Геннадьевич. Вот сейчас Ушаков в очередной раз сказал, что украинцы знают, что делать, чтобы начать переговоры. Ну, понятно, на что намекает, на выход из Донбасса. Но я почему сюда это приплетаю? Когда у тебя население 20 миллионов человек, 25, кто-то говорит, кто-то по 30, давайте, 25, хорошо. Половина пенсионеры, за рубежом очень много народу, который там мало на что влияет. Ты завозишь мигрантов, ты разбавляешь этот весь, скажем так, коктейль народный, или как нации коктейль. Ну, ты можешь принимать любые решения. Ты можешь выйти и сказать, что да, так нужно, и пожалуйста. Да, ну, я думаю, что это не так, потому что, во-первых, их мало, во-вторых, требуется достаточно длительное время, если так посмотреть на это, потому что, ну, мигранты должны стать гражданами для начала, да, получить право голоса. Это занимает время. У меня к Ушакову всегда один вопрос. Ну, хорошо, предположим, украинцы выходят с Донбасса. Дальше что? Корейский сценарий? Это вот все вот эти вот 4,5 года Ну, мы типа финляндские воевали, говорят еще. людей теряли за корейский сценарий? Это что ли? Дальше что? Ну, вот вышли украинцы с Донбасса. Дальше что? Какой дальше план действий? Ну, на то он Ушаков, чтобы говорить. Я такого не говорил. Про Духан Корриджи, когда его спросили, ну что, теперь дух Пекина, я называю Дупа. Духан сменили Дупой. Духа Пекина. Я никогда не называл его Духом Корриджа. Все понятно, все, вопросов нет. Говорите дальше, господин Ушаков.
Ну, серьезно, вот все, ну вот хорошо, ну вышли украинцы с Донбасса, дальше что? Вот конкретно, 25-28 пунктов плана Дмитрия Уиткофа, ну, это капитуляция России называется, со всеми вытекающими последствиями на ближайшие там десятилетия. Ну, вот реально, вот как нам вот уже недавно совсем объяснили, оказывается, Рябков, зам главы МИДа России, объяснил таки, в чем заключался дух Анкориджа. Вот. Никто не понимал, а тут вот взяли, наконец-то объяснили. Как помните, Буш-младший, да? Когда пригласил Путина в имение к своему отцу, Бошу-старшему. Сказал, я посмотрел в глаза Путина и увидел там русскую душу. Так и здесь Путин посмотрел в глаза Трампа и увидел там американскую душу. Это оказался дух Анкориджа. Поэтому, да, над этим остается только смеяться с грустью. Как вы бы закончили войну быстро? Как? Ну, сначала бы уничтожил бы тоннели, энергомосты с Западом, потушил бы свет в Украине, посмотрел бы, что будет делать дальше. Если Европа будет продолжать нагнетать дальше, ну, долбанул бы по Прибалтике для начала. Снова посмотрел бы на них. Не поняли? Значит, идем на Польшу дальше долбать. В Европе нет ПВО от слова совсем. И Иран прекрасно показал, что теперь война ракетная. Тебе не нужна авиация, тебе не нужны танки. Тебе нужны хорошие ракеты, которые выносят любой ПВО и, соответственно, уничтожают критически важную инфраструктуру врага. Точка. Война была закончилась, я не знаю, еще. Этому ее можно было закончить года полтора назад, когда появились такие возможности. Спасти огромное количество жизней. Но был дух Анкориджа. Степан Демура был моим собеседником сегодня. Спасибо большое за время и мысли. Спасибо вам. Удачи. Друзья, берегите себя. Всем добра и света.